привет, ребята! Сегодня мы будем делать вот таких вот милых котиков. И перед началом, опять же, этого видео, прошу вас поставить лайк и подписаться на канал. И еще про колокольчик не забудьте. Начнем. Смотрите, какие здесь крутые фоны. Их тут очень-очень много. Давайте возьмем вот эту фотку на море. Так, начнем делать кошку-девочку. Она будет миленькой, вот такой вот. Шерсть более темненькая, бордовая. Ути, какая она уже получается довольно красивая. Так, какие-нибудь рисунки на мордочку? Не очень. Может быть, это? Хотя нет. Или вот это. Это даже неплохо. Пускай остаются белыми. Так. Глаза будут такими. Только зелеными. Хотя нет, что-то слишком. Пускай остаются такими, какие они были. Раз. Красота. Так, мордочка. Мило. Ого. Усач. Мило, красиво, хорошо. Сделаю ей красный нос. Хотя лучше розовый. А саму мордочку я разрисовывать не собираюсь. Так. Брови, да что брови? Красивые брови. Ути, боже, как мило. Какие бы ушки взять? Эти довольно неплохие. Возьму их. Как классно. Ну, пускай остаются беленькие. Во. Так. Ушко. Милота какая. Она прям как какой-то гепард или кто. О, а тут уже сразу раскрашенные есть. Какой же взять?
Ладно, возьму вот это вот и сейчас ее раскрашу. Такую тень. Какой гепардина. Или львятина. Как сказать, не знаю. Видите, сердечко. Оставлю это. О! Класс. Ребят, смотрите. Во, красота какая. Лапки, лапки, лапки. Неплохой цвет. Беру. Лапки будут без усобиц, потому что, ну, не очень выглядит. Задние. И хвост. Этот, вот этот или вот этот. Ладно, так сойдет. Вот. Идеально. Шрамы всякие не надо. Она и так кошка красивая. Ошейничек, ошейничек, ошейничек. Может, шарфик? Нет. Какой ошейник? Ночью. Ну, возьму вот это. Неплохо. Белая или такая? А тут надо подумать. Ладно, лучше возьму эту ночь. Пускай будет черным. Так, кошка с крыльями, что? Вау, какие крылья красивые. Да, неплохо. Но у меня коты без крыльев. Ну, в принципе. А почему бы и нет? У них будет ребенок. Такой милый ангельский ребенок, потому что мать ангельская. Так, сейчас будем делать пацана. Сделаю его заморачиваться с восковасом и всем этим не буду. Я просто сделаю ему морду, которая уже восковашенная. В принципе, мне нравится. Даже неплохо. Глаза у него и так милые, хорошие. Пускай такими остаются. Такс. Может, вот это или это. Ладно, просто сделаю вот такое вот ушко. Такс. Угу, в принципе, нормально. Во. Красота. Вот. Как-то так. Вот. И внутри ушка. Такс. Вот.
красота. Уши готовы. Сейчас его... А чё его? А чё его? Его и так. Во, класс. Шейка. Во. Или вот это. Да, вот это вот. Он получается довольно миленьким. Стоп. Я могла сделать так. Ладно. В принципе, опять же, вот так. Боже, какой китик. Хвост, хвост, хвост. Ну, в принципе, хороший, нормальный, красивый хвост. Такая милая семья. Но для этого еще нужен ошейник. Серебряная медаль. Идеально. Они шикарная пара. И давайте будем прощаться. Всем пока, ребята.